Кем является Иисус. Некоторые говорят, а вот какой-то Пророк сказал это там о вечности. Скажите, кто лучше знает о вечности, О Баде и вообще о Вселенной? Иисус, который сотворил, четко написано, Ним все сотворено, то есть Иисус сотворил эту Вселенную. И Он одни вечных, те же Пророки говорили, да? И Он Бог! Отец вечности, да? Бог этого мира. Сын Божий. Даже. Сын Божий. Но он не Бог. Он Сын Божий. Ну хорошо. Сын Божий. Это такой как ты или такой как Бог? Да, он Сын Божий. Но это такой как я? Он просто ограниченный. Или такой как Бог? Понимаете, да? Вот и все. То есть люди, они сегодня говорят, они вообще не понимают значение этих слов, что они говорят. Они просто мелят, как зомби, понимаете? Да, он и человек, он и Бог. Да. Поэтому написано, те же апостолы сказали, кто он? Бог, пришедший во плоти. Павел говорит. Иоанн что говорит? Слово стало плотью. То есть оно было давным-давно, он был, он Бог, он был давно. Но он стал плотью. Да, его мать Мария, да, это ж не секрет, да, он человек, но он и Сын Божий, он Бог, его отец Бог. И он действительно родился не просто от секса. Это непорочное зачатие, потому что он уже был рожден, он был до этого. Он просто слово стало плотью. Вот и все. Поэтому есть пророки, есть лжепророки. Есть учителя, есть лжеучителя. Есть, апостол, есть лже апостолы, есть лжеапостолы. И Библия об этом говорит. Нужно разбираться. А сегодня люди, они просто глупо, они смотрят: всех, кто что-то говорит, там умничает. Переводик вам такой, переводик такой, тема такая. нормально, всяких, кто уклоняется. Влево, вправо, это уже лже. Лжеучителя, лже-апостолы, лже. -учителя, лже, -апостолы, лже проповедники, да, уже пророки. Это уже Дух Антихриста, все. Это уже не Дух Божий. Кто лучше знает Павел, который был на небесах, Иоанн, который был, да, кем является Иисус? Они пишут, что Иисус Бог, да. Кто лучше знает? Они, которые были, которые как с Богом общались, и Бог поднимал их, да, на высоты своей. Или какой-то додик, который сидит, я вам сейчас переведу это слово вот так, а вот это слово вот так. Или я такую-то книжку прочитал. Да это все мусор. Ты так любишь мусор? Вон мусорное ведро там стоит, и деда самое, поройся, там голову туда засунь. А вообще, лучше ты его одень просто на голову и не снимай тогда. Иисус он что говорит: покайтесь и веруйте в Евангелие. Не пишите Евангелие свое, понимаете? Сегодня многие они в Библию заглянули, и дальше они уже пишут свое Евангелие, рассказывают. Для этого пришел Иисус, который открыл всю полноту. Он есть полнота, да? И он послал апостолов, которые есть полнота, наполняющая всего во всем церковь апостольская. И сегодня, 2000 лет, кто-то умнее апостолов, умнее Иисуса или умнее пророков. Это безумие просто. Это полный сатанизм. И что я хочу сказать? Вот Изекию, да? Вывел Бог. И что дальше? Он говорит, этот народ, он такой тугодум, он такой твердый, сердца каменные, лбы медные, говорит, железобетон, короче. И он говорит, значит так, языки, язык твой прилипнет гортани, и ты не будешь больше говорить. Теперь ты будешь только говорить этому народу, так говорит Господь. Когда я тебя буду говорить, после этого ты сможешь говорить, а так ты говорить не сможешь. Вот что такое пророк. Дух на него сходил, Бог ему говорил, и он передавал, язык отлипал, а так он ничего говорить не мог. И когда он окончил пророчество, это годами все длилось, тогда язык у него отлип от гортани, и он мог уже говорить. А до этого Бог он просто его употреблял таким вот образом. Или Иеремия, уже так его гнали, он говорит, все, я не буду больше, я молодой, мне бы пожить. И все, говорит, ну я не могу, огонь внутри меня просто и меня разрывает, из меня просто выходит так, Слово Божье наполняет, что я не могу это сдержать. То есть настолько люди, они были наполнены Богом, они даже не хотели говорить. То есть к чему я веду? Если посмотреть на пророков, многие из них, они не понимали даже и не знали, что они говорят. Сегодня многие э, люди, они, э, это что-то там сказал, вот это там обаде или вот это, э, они говорили, но многие действительно, они все равно до конца и близко не понимали, что они пророчествуют. Потому что это все исполнялось через сотни лет, там, или через тысячи лет, понимаете, да? И даже Даниил, который умнейший был, и Захария, и все, в вот, свиток показали видение. А что это Бог? Вот он пророк, Бог ему видение показывает. Но он не знает, что это. Бог объясни. И Бог постоянно что-то им объяснял, а что-то Он говорил, это не для этого времени. Вот так вот объяснить, это то, то не это для другого времени, это для конца времени и так далее. На самом деле пророки, они были достаточно как бы ограничены. Это сегодня многие люди, о, я пророк, там прочитаю, там Елисея или Илью или Моисея, что там чудеса делал. Извини, но помимо этого у них было служение еще проповедовать, покорять этот народ Богу. Постоянно гонение, постоянно противление от этого народа. Люди сфокусируются на каком-то чуде, они думают, вот это пророк. Ты посмотри на пророков в полноте вообще, кто это такие. Сегодня действительно многие они пророков, знаешь, это как клоун или как артист. Фейерверги, -фейер. вам надо чудо, пожалуйста, чудо, вам попророчествовать, попророчествовать, деньги туда положите, что и так далее. Ключи от машины туда положите, в карман мне, понимаете? Это глупости. Если почитать, действительно, эти люди, они сражались. Они постоянно были в войне за правду, за истину, за Бога. Потому что этот мир, он в грехе. И народ Божий, он был в грехе. Прежде всего, это было в народе Божьем. Их преследовали, гнали, убивали. Это уже Еремию там в помойную яму кинули. И он говорит, спасите меня, потому что все, я помру. Вот и все. Величайший пророк кто у нас? Иоанн Креститель. И вот смотрите, Иоанн Креститель, он пророчествовал, да, служил, служил, пришел Иисус. И что дальше? Иоанн посылает учеников, говорит, ты тот или не тот? Величайший пророк из всех людей, вообще величайший человек, и он до конца не понимает всей картины, он пророк, понимаете? А сегодня у нас умные люди, они пытаются истолковать Библию, где что Иисус не то сказал, Иисус что-то не понимал, притчу рассказал где-то, или апостолы и так далее. Это глупость, это сатанизм. Нужно понимать, что Иисус для этого и пришел, потому что величайшие они даже не понимали, пророки до конца не понимали. Иоанн даже не понимал это. Иисус не Иисус, ты тот или не тот. Да, он где-то пророчествует на него, да, сам его крестит, сам на него пророчествует, но он не может до конца понимать. Для этого Иисус и пришел открыть, чтобы сложилась вся эта картина мироздания. Научил апостолов, и дальше апостолы пошли проповедовать и открыть эту тайну, эту истину. Поэтому всякий, кто уклоняется от апостольского учения, это все. А сегодня мы живем в такое время, когда куча раненых людей есть на голову. Они объясняют и лучше знают, чем те пророки пытаются истолковывать, чем апостолы, чем Иисус, трактовать Библию и так далее. То есть они не понимали, понимаете, до конца всего, уразуметь всего. И поэтому мы должны твердо держаться, если мы не хотим в пекло, в ад, Учение апостолов. Опять же, как Иисус Он э, учил. Да будет да-да, нет-нет, Иисус учит, да? Все остальное от Лукавого. То есть вот есть Библия, которая четко говорит, да-да, нет-нет, есть. Все эти переводы и так далее, добавления это все от лукавого. Апостолы уже все перевели, Иисус все перевел. Он стал плотью и все перевел, все, что нам надо, было понимать. Все. Все эти движения, течения, которые сегодня есть, это все, это сатанизм. Кто добавит к Слову или убавит от Слова Божьего, будет по-своему это все переводить и искажать это все, что произойдет, тогда на того Бог наложит проклятие, и тот будет вычеркнут из книги жизни. Тот пойдет в пекло, в ад. Аминь.